Семен Петрович Костерин родился 15 января 1924 года, погиб 27 июля 1944. Родился в деревне Костерята Яранского района в крестьянской семье. Окончил Малошалайскую начальную школу, работал в колхозе. В армии с августа 1942 года. Окончил школу сержантского состава. В мае 1943-го попал на фронт. Участвовал в боях на Калининском, Западном, Первом Белорусском фронтах. Был командиром орудия 439-го истребительно-противотанкового полка 1-й отдельно-истребительной противотанковой артиллерийской бригады Первого Белорусского фронта. Старший сержант Костерин отличился в боях за освобождение Минской и Брестской областей Белоруссии. В июне 1944-го его расчет уничтожил в районе города Слуцка 4 вражеских танка и около 60 гитлеровцев. 27 июля 1944 года в бою у деревни Виляново в Польше Костерин с бойцами отражал атаку 18 фашистских танков и подбил 3 из них. Когда фашистам удалось разбить пушку, раненый командир орудия со связкой гранат бросился под вражеский танк. 25 сентября 1944 года Семену Петровичу Костерину присвоено звание Героя Советского Союза посмертно. Награды героя: орден Ленина, медаль за боевые заслуги. Одна из улиц в Яранске носит имя героя. Там же расположена мемориальная доска его памяти. Фамилия старшего сержанта Семена Костерина навечно занесена в списки воинской части. Есть еще одна мемориальная доска памяти в городе Кирове.